Нам привет. Hello. Привет. And together, if you're new to this practice, we say a prayer to begin. Ладони вместе, если вы новичок, мы сейчас произнесем мантру, инициирующую для начала. Inhale. Вдох. And exhale. Yeah. Inhale deeper, fully filling up your lungs, your heart center. Еще более глубокий вдох, чтобы раскрыть легкие, почувствовать сердечный центр. And exhale. Выдох. Inhale to begin. И вдох, чтобы начать. Welcome, welcome. Добро пожаловать. Merry Christmas. А счастливого Рождества. So bring your, just close your eyes for a moment as you are. Закройте глаза сейчас на некоторое время, в том состоянии, в котором вы есть. Don't try to change anything. Ничего не меняйте. First, just be whatever you first sense, whether it's your body, maybe it's your breath, maybe it's your mind is more dominant. Whatever it is, just observe it. А все, что вы сейчас чувствуете, неважно тело либо ум, который доминирует, ничего не меняйте, просто наблюдайте. And start to watch your breath as it is. Don't change it to try to make it better. И начинайте наблюдать свое дыхание, не меняя его ритм, не стараясь сделать его лучше. Be aware of your abdomen, how it moves. Почувствуйте свой живот, как он двигается. Be aware of any tension or stress sensations and just allow them. Если есть какие-либо ощущения напряжения, стресса, позволяйте им быть. Be aware of your environments, maybe the room, anyone around you in the room. Осознавайте окружающее пространство, возможно, кто-то еще в вашей комнате. And as you breathe in, instead of taking the breath, allow yourself to receive the breath like it's a gift. И теперь по мере дыхания позволяйте воспринимать свое дыхание как дар. So as you're inhaling, like you're receiving this beautiful gift of this breath. И на вдохе вы принимаете этот прекрасный дар дыхания. Allowing this breath to enter your body to give you life, to give you consciousness. И позвольте ему распространиться по всему телу, поскольку он дает вам и жизнь, и сознание. Mm-hmm.
Any stress, tension, you could just exhale it out. И стресс, напряжение выдыхается. Allow the breath to be more full and deeper now. So as you inhale, really receiving a really full breath. И сейчас позволяете ему стать более глубоким, когда вы вдыхаете, чувствуете, что вы принимаете свой вдох, дыхание. Exhaling completely. И затем полный выдох. Allowing yourself to sense yourself as you are. И позволите себе сейчас чувствовать себя таким, какой вы есть. Sense the boundaries of your skin. Чувствуйте границы своей кожи. Your perception of this, of yourself, of this life, of this day. Восприятие себя, этой жизни, этого дня. You may be able to sense your heart beating. Be aware of that. Вы можете чувствовать, как бьется ваше сердце, осознавайте. What's starting to become present is the space of your meditative space or your meditative mind. So just be aware of that. We're not really doing anything. You're only observing what already exists. И теперь начинается наблюдать это пространство, медитативное пространство своего ума. На самом деле мы сейчас ничего не делаем, мы просто смотрим, наблюдаем. So just sense your meditative space. И чувствуйте свое медитативное пространство. Observing how the breath feels when it moves into the lungs, the diaphragm, the abdomen. Чувствуйте, как проходит дыхание через легкие, живот. And see how it feels to receive the breath. Like you're just, it's a gift. Посмотрите, каково это принимать дыхание как дар. And keep your eyes closed, or if you need to open them, just place your hands on your heart chakra, right over left. И теперь глаза можно закрывать, либо оставлять открытыми. Ладонь на сердечный центр, правая ладонь на левую. And just becoming aware of your own heart center, your heart chakra, the space between the navel and the throat, the front of your body, the back of your body, this whole area between. И теперь начинаете ощущать все пространство от пупочного центра до сердечного центра и выше, и переднюю часть, и заднюю часть. And if there's any, we're going to practice for a few minutes of just really loving and forgiveness. So if you have any sensation of feel what you feel love for. It may be your cat, your dog, your child, your grandmother, whatever sense of love you have. И сейчас мы будем выполнять практику любви и почувствуйте любовь к близкому
вам существует. Это может быть кошка, собака, бабушка, неважно. And allow this love to just radiate. You may just feel it in one finger or your eyelashes or some place in your body. Try your big toes. И вы можете чувствовать эту любовь лишь только в своих ресницах, либо в пальцах, неважно. Главное, чтобы хоть где-то это чувство было. If you maybe forgot what love feels like, think of hot chocolate or your favorite ice cream or dessert or something that you like to eat. А если вы забыли, что вообще такое любовь, вспомните свое любимое мороженое, либо шоколад, и какое чувство вы испытываете, когда вы это вкушаете. The holidays is a time for family. Sometimes it brings up feelings other than love. Если вы думаете о семье, то тогда могут подниматься чувства, отличные от любви. But underneath, every person is love. Но в глубине, в своей сути, каждый человек — это любовь. So if we have the belief that no one is intentionally trying to harm us, и если у нас есть убеждение, что кто-то намеренно хочет причинить нам вред, и в этом случае тогда наше существо страдает. So as you start to allow this unconditional love to radiate within yourself, по мере того, как вы разрешаете этой безусловной любви распространяться по всему вашему телу, из той части, которая испытывает ее. You can start with one family member that you feel is closest to you. Вы можете начинать распространять это чувство любви к одному члену семьи, который наиболее близок к вам. And you can feel or imagine this love radiating from your heart to their heart. И вы можете представить, как эта безусловная любовь льется из вашего сердечного центра к их сердечному центру. And there's no condition, so it's coming and going. This soul level unconditional love is coming and going. И здесь нет никаких условий, то есть на уровне души любовь исходит и приходит. You may have sensations in your body releasing or thoughts of the mind happening. Whatever happens is all happening. You don't need to. Вы можете при этом испытывать какие-то эмоции либо беспокойство ума, но позволяете этому быть. Пусть все происходит, что происходит. Allow it anything. So we're just giving and receiving unconditional love. And let the giving and receiving the energy start to equalize. So you're giving as much as also you're receiving love from this person. И сейчас балансируется вот эта энергия приятия и отдачи любви от вас к другим людям, к другому человеку. And then you can add another person when that feels good. It can be somebody even who you have troubled relations with. Затем вы можете добавить еще одного человека, с которым есть теплые отношения, либо даже какие-то болезненные ощущения. Try to keep the flow from the first person and just adding another. Позволяйте потоку любви от другого человека, от первого человека также продолжаться истекать и присоединять еще одного человека. Emotions that come up is okay. If you feel anything you feel, is allow the feelings to happen. И все, что вы чувствуете, при этом позволяйте этому быть. Be aware of the sensations in your heart center. Осознавайте ощущения в сердечном центре. And also the softening of your own mind. И также, как смягчается ваш ум. You can start to include more people in your immediate family, your friends.
И вы также можете присоединять еще людей, других близких семьи и друзей. Keeping the awareness of the breath, you're receiving the breath as a long, deep. И позволяете принимать свое дыхание глубокое и медленное. And your breath is the most powerful healing. So if you can bring your breath and release anything that needs to be released. И помните, что ваше дыхание — это самый мощный инструмент, а с помощью него вы можете отпустить все, что уже необходимо отпустить. And you may feel it's easier to receive love or it's easier to give love, and you just observe and just allow the equalizing of the flow in and out and in and out. И вы сейчас можете почувствовать, что легче — отдавать любовь либо получать любовь. Чувствуйте эти потоки и балансируйте. We're going to take the last minute and really sending unconditional love to everyone in this group as well. So for each other, of just. И теперь последняя минута. Отправляете, принимаете безусловную любовь ко всем участникам этой группы и ото всех участников. And inhale. Вдох. And exhale. Relax the hands, relax your breath. Выдох, расслабьте руки, дыхание. And just observe yourself for a few moments. И наблюдайте себя какое-то время. So in reality, we didn't do any meditation or any mantra or anything really unusual. На самом деле мы не сделали ничего необычного, не выполнили какую-то особенную медитацию либо мантру. Open your eyes, shake out your shoulders. Теперь откройте глаза, потрясем плечами. The first time I did that, I had a very profound experience. Первый раз, когда я выполнила эту практику, у меня был очень глубокий опыт. Because when the instructor said inhale love and exhale love. А потому что когда инструктор сказал вдыхайте любовь и выдыхайте любовь. Sometimes in yoga, we're taught to inhale the good and exhale everything that's bad. Yeah? Часто в йоге нам говорят, что вдыхайте все светлое и хорошее, выдыхайте все плохое. Yeah? Да? But that's assuming something in you is bad. Это предполагает, что что-то в вас есть плохое. So if we inhale love and exhale love, or. А когда мы вдыхаем любовь и выдыхаем любовь, then there's this idea that nothing within you is bad. Приходит понимание, что ничего внутри нас нет плохого.
And sometimes in this spiritual journey, и часто в этом духовном путешествии, and I can speak with my own experience, я опираюсь на собственный опыт. We feel we have to do something to be a better person. Мы чувствуем, что необходимо что-то делать, чтобы стать более лучшим человеком. That something needs to happen for us to arrive spiritually. Что что-то должно произойти, чтобы мы выросли духовно. That something outside of us, a picture, a statue, a golden Buddha I have up there, like, is better than us. Что что-то снаружи, какая-то картина, либо золотой Будда является лучшим, чем мы. These are qualities of these spiritual beings that reached a state of consciousness. Это качество духовных существ, которые достигли высокой степени сознания. That there's that space within all of us. И надо понимать, что как раз это же сознание, это пространство есть внутри нас. The fact that you can recognize a saint or a saintly person. И факт, что вы можете признать, узнать святого человека, просветленного. Is that saintly aspect within you? Это потому, что подобный аспект существует внутри вас. So, really the photo or the being, whether they're alive or not alive or in a statue that never existed before, like, yeah. И неважно, это картина, изображение, статуи реального человека, либо он никогда не существовал. And we're taking this out of any region or religion, and this is, if you look at the saintly or the masters of any and all traditions. Неважно, мы можем взять любую традицию, любую религию. Not one of them feels they're better than anybody else. Никто из этих просветленных людей, либо святых, не чувствовал, что он лучше других. What makes them saintly is they see the saintliness in everybody. Это качество, то, что они видят святой во всем, делает их святыми. But one thing is to allow and see the saintliness or the godliness within your own self. И поэтому очень важно признавать святость и божественность внутри себя. And as you recognize, even 1%, say, okay, 1% of me is, yeah? Let's go for 1%, yeah? Some of you are like, oh no, not me, it's not possible. Некоторые могут сказать, да нет, это вообще не про меня, это невозможно. Можно признать, ну хотя бы 1% меня, есть во мне эта святость, божественность. But let's assume we're 99% human and 1% a saint. Sounds good? Давайте признаем, вот, к примеру, возьмем 99% человека обычного и 1% святости. Oh no, it's not possible, not me. Потому что иначе мы будем в ужасе, как же это совершенно невозможно, это не про меня. But what if, like, we just allow that 1% of saintliness, or maybe 2%, 2.5%, whatever percent, you decide, yeah? Это вы решаете, какой процент святости в вас. 1% или 2-2.5%. But we all have the same experience. Whatever percent we recognize, you and I are the same. И неважно, какой процент у нас, в нас это есть. И я, и вы, мы все одинаковые, едины. The moment you see someone fighting for their life, и то, когда вы видите кого-либо, you recognize that just the breath is a miracle, is such a gift. Вы осознаете жизнь, вы также осознаете, что просто дыхание — это чудо, это чудесно. For a hungry person on the street in the cold, maybe some alcohol and a nice warm meal is a miracle to them.
И для 100 человек, которые, например, мерзнут на улице, немного алкоголя, который согревает, это будет чудо для них. But if you have a hot meal every day, then a meal is not a miracle to you. Если, например, у вас горячий напиток каждый день, горячая еда, то для вас это уже не чудо. So something within you that feels is impossible, that cannot happen, yeah? То есть есть что-то, какая-то часть вашего существа, которая думает, что это невозможно, это чудо невозможно. We think it's impossible, and we pray for it to happen, but we already are projecting it's not possible. То есть мы изначально думаем, что это невозможно, мы молимся об этом, но проецируем то, что все равно это невозможно. So it's like, I don't believe this, but I'm praying for it to happen. То есть получается, я этому все равно не верю, но я молюсь, чтобы все-таки это произошло. Then maybe if it happens, it's a miracle, but I don't believe it's possible. И в том случае, если это произойдет, это будет реальное чудо, потому что я не верил, что это произойдет. So if we recognize the quality of the mind that's putting it at a distance, that it's not possible. Мы таким образом признаем сейчас качество своего ума, которое отодвигает это, признавая чудо невозможным. And this aspect of becoming possible can be with your health, it can be with relations, it can be with work, it can be with living with anything. И вот подобные состояния невозможности не реальности, а чудесности, а могут относиться и к вашей работе, к вашей жизни, к отношениям, ко всему что угодно. But what in your life are you praying for? What do you want to experience? Осознайте, о чем вы молитесь в вашей жизни, что вы хотите испытать. So what in what miracle or happening are you projecting and wanting? То есть, какое чудо, либо какую возможность, либо невозможность вы проецируете в своем уме? What is the awareness or consciousness that you wish to experience when that happens? То есть, какое сознание, какой опыт вы хотите испытать, когда это произойдет? And we can allow that consciousness, that awareness to happen in this moment. И надо понять, что уже сейчас мы можем прожить, осознать этот момент, словно это уже наступило. Whether that thing outside of us happens or doesn't happen is... И уже не важно, реальное событие снаружи произойдет или нет. For a mother and a child, if a child goes into unconscious state or has a seizure or coma... И если есть ситуация мать-ребенок, и ребенок находится в бессознательном состоянии, в коме, для матери является реальным чудом, а если ребенок возвращается в сознание. А для ребенка это просто был глубокий сон, и он проснулся словно на следующее утро. So let's allow today that 1% of recognizing, or you can decide, that you are a saintly creature. Давайте с сегодняшнего дня начнем признавать, что хотя бы 1% в нас, либо сколько вы пожелаете, есть святости. And that you deserve and you're worthy to experience the consciousness that you wish to experience. И что вы достойны испытывать ту осознанность, которую вы испытываете. Because I've seen people with the best health with like not happy in their consciousness. Потому что я видела людей, у которых прекрасное здоровье, но они были несчастны в своем сознании, в своей осознанности. People in the worst health that are so happy. И были люди, у которых ужасное здоровье, но они были счастливы. So is health a miracle or what's... В этом случае чудо где? Здоровье либо что-то иное? So bring your inhale your shoulders up, let's shake it up. Inhale, exhale through the mouth. Inhale up.
Подвигаем плечами, вдох поднимаем, подтягиваем плечи к ушам, а на выдохе опускаем их. Вдох через нос, выдох через рот. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. And keep going. И продолжаем. Go at your own pace. Inhale, feel anything. Tension, stress, release it. Inhale, feel full of love, release the love. Anything you feel, exhale, just allow whatever it is you feel. А вдох, выдох, продолжаем. Let's have fun, yeah? А продолжаем, вдох, выдох, улыбаемся. И неважно, а мы вдыхаем, и выдыхаем, и отпускаем все, что есть. И отпускаем и любовь, и стресс, и напряжение. Play a little sonata. Shake it up, move your blood, your circulation, be happy you're breathing. А, будьте счастливы, что вы дышите, и сейчас разгоняем свою кровеносную систему. Just feel 1-10% of your saintliness or godliness. Any deity or god or guru or Jesus, Muhammad, beautiful Russian saints you admire, feel that quality in you that you admire. И сейчас осознавайте от 1 до 10% святости, возможно, те гуру, Иисуса, Мухаммеда, либо иных русских святых, что у вас подобное качество святости тоже присутствует. И вдох. Exhale. Вдох. Put your hands on your waist. Inhale left, exhale right. И теперь ладони на талию. Вдох лево, выдох право. Inhale fully, exhale fully. Inhale. Полный вдох. И полный выдох, вдох лево, выдох право. Inhale center. Вдох, центральное положение. Exhale the arms and the shoulders. И выдох, расслабляем плечи, руки. Very gently start to roll your neck. И теперь очень мягко начинаем вращать шеи. And observe how your body reacts, your toes, your hands, your legs. Начинаем мягко вращать, и при этом наблюдайте, как реагирует ваше тело, ваши пальцы рук, пальцы ног, ноги. Just a very soft, imagine you have a collar, so just a soft, small circle, not trying to stress your neck. Очень мягкие движения. Представьте, что у вас воротничок, и вы таким образом не очень растягиваете мышцы шеи. Let your lower jaw drop down and relax. Let your tongue relax. Ваша челюсть падает вниз, и язык расслаблен. Let your eyeballs relax. Глазные яблоки расслаблены. Really connecting to your physical body as it is.
Сейчас принимаем, соединяемся со своим физическим телом, таким, какое оно есть. Being grateful for your physical body and everything it does for you. Будьте благодарны своему физическому телу за все, что оно делает для вас. Having compassion and forgiveness for any judgments about your body. Имея сострадание и прощение ко всем прошлым травмам. Any comparison to other people's bodies. И также к сравнениям, к осуждению своего тела, сравнению с телами других людей. And change directions. Меняем направление. Allow a softening within yourself. We're not trying to do a strong, big movement, but feel the power in the very subtle, soft, just neck rolls. Позволяйте движения быть мягкими и чувствуйте силу в этой мягкости. Мы не совершаем сейчас какие-либо интенсивные вращения. Just 1%, 10% softening of your relationship with your physical body. На 1%, на 10% установите больше связи со своим физическим телом. Вдох в центральное положение. Relax your, shake out your shoulders. You can open your hands. Потрясите плечами. So we're going to do this chanting of Guru Ramdas. И мы будем пропевать мантру Гуру Рамдаса. In the tradition that I was raised, in the Sikh tradition. А в традиции, в которой я выросла, в сикхской традиции. He was just known as the Lord of Miracles. Он был известен как Господь чудес. More of just the space of silence and compassion that he embodied. Скорее, я бы сказала, что он олицетворял пространство любви и сострадания. So we're just allowing that space not to open because it's there, but more for us to recognize our own self. И мы позволяем сейчас скорее признать это пространство любви, милосердия, страдания самих себя, самих себе. With each syllable, we're gonna focus on each chakra. И с каждым слогом, с каждой гласной мы концентрируемся на каждой чакре. So there's 8 guru, guru, wahe guru. Итак, у нас есть guru, guru, wahe guru. Guru Ram Das Guru. Guru Ram Das Guru. So if you don't know the words, you can just listen and hum it in each of your chakras. Если вы не знаете слов, то можно просто пропевать про себя и концентрироваться на каждой чакре. So close your eyes and sense your root chakra, the base of your spine. Сейчас закройте глаза и сконцентрируйтесь на корневой чакре в основании позвоночника. Really allow the vibration sound guru. И теперь позволяйте в ней пребывать вибрациям гуру. When you feel connected to that, now go to the second chakra. Затем, когда вы чувствуете, что связь остановилась, переходим ко второй чакре. You can visualize it, you can imagine it. So it's guru guru, then wahe to the navel. Затем вахи уже подтягиваем к пупку,
вы можете визуализировать, представлять. And then guru to the heart, the guru, so guru, guru, wahe, guru, and it softens in the heart center. Итак, guru, guru, wahe, guru, уже последняя фраза, сердечный центр. Then guru at the throat. Затем guru, горловая. Ram at the third eye. Ram, третий глаз. Das at the top of the head. Das, макушка. And then guru, it's like the all of that energy and like allows and cleanses your aura and just kind of. И затем последнее guru, это как фонтан бьет и очищает всю нашу ауру. There's no right or wrong, so if you miss one or forget, like just allow whatever. It's all perfect, perfectly imperfect. Нет ничего правильного, неправильного. Если вы что-то забыли, продолжаем. Нет ничего совершенного. И сейчас вы можете соединиться с любым чудом, о котором думаете, о котором мечтаете, неважно, это рождественское чудо, чудо Гуру Рамдаса, кошачье чудо, любое чудо, с которым хотите соприкоснуться, вы можете вкладывать этот посыл в данную мантру, в данную вибрацию, медитацию. Yeah, sometimes it's releasing a belief system or lack mentality. Мы привыкли думать, что чудо — это всегда обретение чего-то извне, но чудо — это также освобождение от чего-то, отпускание чего-то, от каких-то, возможно, ограничивающих убеждений. So bring your hands however you like them. If you want to put them in Gyan Mudra on your knees, if you want to place your hands on your heart, if you want to just open the hands, whatever feels good for you. Ладони могут находиться на сердечном центре, либо в Гьян Мудре на коленях, как вам комфортно. And eyes are closed. Глаза закрыты. But really allow the sound, whatever sound you're making, if you're chanting or humming, to resonate within the chakras, but really feel the resonance. И каждый раз, когда вы произносите звук, позволяйте ему вибрировать каждой чакре и чувствуйте резонанс. You invite all the saints and all of all traditions and your ancestors and any support that you need in this time. И вы можете также почувствовать, получить поддержку всех святых всего мира, либо ваших предков сейчас. Все для вашего высшего блага. Вы можете свистеть, петь, шептать. Also wish and pray that everyone in this group, that all your dreams come true, so you have all the support of a lot of people. Мы также сейчас можем пожелать и молиться о том, чтобы
все мечты присутствующих в данной группе исполнились. Over 600 joining us. So just allow and feel the love and support of 600 friends and new friends. Сейчас порядка 600 человек в нашей группе, и позволяйте быть в поддержке этих 600 друзей, новых друзей для вас. Softening within your own body, within your own mind, to consciousness. И чувствуйте смягчение, расслабленность в вашем уме, в вашем теле и больше осознанности. Все, что вы сейчас чувствуете в ваших чакрах, позволяйте этому быть. Yourself to open to your own self. See the love and the beauty of the light of how amazing you are the miracle. What if you're the miracle? Сейчас позволяйте самому себе увидеть весь свет, чудо, красоту самого себя. Вы есть чудо. Guru Ram Das Guru.
И вдох. Hold, squeeze everything equally tight. Squeeze your eyes, your toes, your nose, your everything tight. Задержка сжимаю сейчас все сильно-сильно, синхронно, с одинаковой силой, нос, глаза, пальцы ног. Exhale. Выдох. Inhale. Вдох. Squeeze everything. Сжимаем все. Exhale. Выдох. Inhale, last time. И вдох последний раз. And exhale, relax. И выдох, расслабляемся. Just take a moment and observe yourself. И сейчас некоторое время наблюдаем себя.
And open your eyes. Открываем глаза. Shake it out a little bit. А немножечко пошевелимся, растрясемся. Massage your face, feels good. Очень хорошо помассировать лицо. So for some of us, just self-love is a miracle, is a gift. Для некоторых из нас просто любовь к себе — это дар, это чудо. If we can love ourselves like 10%, 20%, 30%, 40%. Если мы можем полюбить себя больше на 10, 20, 30, 40%. As you start to see the saintliness in yourself, по мере того, как вы начнете видеть святость в самих себе, as you start to really, really love even the dark, the dirty, the shadow aspect of ourselves, of the mind. И по мере того, как вы начнете принимать теневые, мрачные аспекты самого себя. Love your dirty toenails, whatever, yeah, like. Любить свои грязные туннели. Then others will start to see and recognize that within you. Тогда другие начнут видеть и признавать это в вас. There's no spiritual power, there's no like yeah, there's nothing to achieve. На самом деле нет никакой духовной силы, которую надо еще достигать где-то, брать извне. But your own self-realization. Но лишь собственная реализация. Some of it is not, some of it's beautiful, some of it's difficult, some of it's emotions and releasing and crying and forgiving and messy. Иногда это красиво, иногда это безобразно, иногда это эмоции, слезы. But if we can allow on this special day just 1 to 99% of just self-acceptance and self-love and. И если мы можем хотя бы в какой-то день позволить от 1 до 99% любви к себе, приятия себя. Like, wow, what if you are the miracle? You're, yeah? What if you are? Да, я чудо. Then you can pray for anything. Тогда уже можно молиться о чем угодно. But if you're praying and you feel like you're not good enough to pray even. Но если, а вы молитесь и при этом чувствуете, что вы недостаточно хороши для этого. And you keep praying more, I need to pray more, I'm not really not good enough, I need to pray, I'm not good enough, I need to pray more, I'm not good enough. И вы убеждаете себя, что мне надо молиться больше, чтобы стать лучше, потому что я недостаточно хороший, и я молюсь больше, и так далее. Listen to your mantra of your mind. Это становится мантрой вашего ума, слушайте. Even if you don't believe it, say, I am good enough, I am enough. Достаточно просто сказать, я достаточно хорош, достаточно во мне всего. Maybe your mother or your grandmother, they felt they weren't good enough, and it has nothing to do with you. Возможно, ваша мама и бабушка считали, что они недостаточно хороши, но это к вам не имеет никакого отношения. Thank you, mother. Thank you, grandmother. I unconditionally love you, but I am now good enough. Благодарю маму, благодарю бабушка. Я шлю вам безусловную любовь, но я знаю, что я достаточно хорош или хороша. For 2 decades or 4 decades you walk around, you don't feel good enough. Yeah? Если вы 2 десятилетия, 4 десятилетия ходили с мыслью, что вы недостаточно хороши. That opening and that self-realization is, wow, I am actually good enough. Это будет реально чудо, реализация, осознание того, что вау, я уже достаточно хорош. A miracle in itself of a realization that something you didn't think was possible. Это уже чудо само по себе, осознавание возможности, что казалось вам невозможным.
miracle is not like shiny things and big bank account and. На самом деле чудо — это не что-то сверкающее, это не огромный банковский счет. But if you have what you need, then you have enough to share, then that's a beautiful thing. Если у вас есть все, что вам необходимо, и при этом вы можете делиться этим, то это уже чудо. If you feel you don't have enough money, you don't have enough, start to give. Если вы чувствуете, что у вас недостаточно денег, начинайте давать. You have two pieces of bread, just give away half to somebody who needs it. Если у вас есть два кусочка хлеба, дайте один нуждающемуся. Abundant, feel like you have more. Yeah, there's always somebody with less than you. Always. Чувствуйте изобилие, потому что всегда есть кто-то, кто нуждается больше. So you, if you don't feel like you have enough, then no matter how much you have, you don't feel enough. Если внутри вас есть убеждение, что у меня недостаточно, неважно, сколько у вас будет, все равно будет недостаточно. So feel, if you want to receive, then you give. Поэтому, если вы хотите получать, даруйте. Many blessings. I'm supposed to do some, Alana said some promotion, but I don't like promotion, so she can tell you everything later. I've all everything. Предполагалось, что я расскажу о дальнейшем продвижении, прорекламирую дальнейшие события, но я думаю, что Елена сделает это лучше потом. I'll be there soon to see you in person, soon enough. И я буду рада всех вас видеть. So the biggest gift is that you can recognize your own self. И самый большой дар — это то, что вы можете принять, признать. Just 1%. Okay, I'm 1% okay. I'm 1% good, yeah? Хотя бы на 1%. Признать, что да, я хорош на 1%. And then allow that 1%, maybe tomorrow it's 2%. Maybe next day we're back to 1%. But at least feel the 1%. И... Пускай завтра это будет 2%, потом больше, либо меньше, неважно, поменьше, по крайней мере, 1%. Stop looking for the good, for the good, for the good, for the good. If you, every meal is good, how do you know it's good? Не надо бегать за лучшим, лучшим, лучшим. Если все будет хорошо, то тогда как вы поймете, что это хорошо? My daughter yesterday, she made pasta. She said, it's so disgusting, but I'm so hungry, I'm eating it. Моя дочка вчера сказала, что какое-то блюдо отвратительно, но все равно я его ем. 10 years in boarding school in India, that would have been a gourmet meal for me. 10 лет это же самое блюдо, когда я жила в Индии, было самым вкусным для меня. But for her, she spoiled. It was the worst pasta she had in her life. Она испорченная, поэтому считает, что это самое ужасное блюдо в ее жизни. But for me in India, I would have dreamed of that meal for... I did. Когда я жила в Индии, в течение многих лет я мечтала о таком блюде. So I know a lot of you I know, I've seen before. A lot of you are new, I have not met you yet. Я знаю, что здесь есть много новичков, которых я еще не видела, и есть те, которые уже знакомы мне. Elena, I want to thank her. She begged me for years to come, and she's organizing everything. Я благодарю Елену за ее поддержку. Она просила меня многие годы приезжать, и сейчас она организует подобные мероприятия. We're here trying to serve you, so to create something this year that's very meaningful, that's very supportive for you, if. You know, however we need to serve you is, that's why we're here. И помните, что мы служим вам, то есть мы пытаемся донести до вас что-то значащее для вас. Это наше служение. So bug her, let her know what you need, and she will figure it out. И, пожалуйста, говорите о своих пожеланиях, о своих предпочтениях. And when you have a hard day, just think there's almost 600 people here praying for you. И когда у вас тяжелый день, помните, что есть 600 человек, которые молятся за вас.
Много благословений. И те, кто записался на групповое целение. И я молюсь о том, чтобы вы признали 10-11% собственной красоты, любви и силы внутри себя. From that beauty and light, then that place you can manifest the life you wish. И как раз из этого пространства любви и красоты вы можете манифестировать то, о чем мечтаете. Many blessings, love, light. We'll chant Satnam 3 times. И сейчас пропоем Сатнам 3 раза, много благословений. Inhale. Дух. Satnam. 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 Satnam means truth. I am truth. So you are truth. I am truth. And many blessings. Сатнам означает «я естественно», поэтому вы естественно, я естественно, и много благословений. Кто записался на целение, можете располагаться удобно и ожидайте в течение 10 минут. See you soon in March, April. А увидимся в марте, в апреле. Сатнам.